Россия – родина незаурядных личностей и безмерных талантов. Народ, который с поколения в поколение копил и приумножал вековую мудрость своих предков. В этом году исполнилось 225 лет со дня рождения Александра Сергеевича Пушкина. Пушкин – первый из всех, кто так близко подступил к русской душе, сросся с нею. Предлагаем вам на мгновение погрузиться в мир Пушкина. В селе Нарадово жил-был барин Гаврила Гаврилович со своей женой Прасковьей Петровной, и была у них дочь Мария Гавриловна. Она считалась богатой невестой, и многие хотели взять ее в жены, но по воле судьбы она влюбилась в простого армейского прапорщика Владимира Николаевича. Владимир предлагал ей бежать и тайно обвенчаться в церкви, а после броситься к ногам родителей и просить их прощения. План Владимира был простой. В назначенное время сани должны были быть доставлены в дом Марии, чтобы отвезти ее в деревню, где их должны были обвенчать. В тот день разыгралась сильная метель, и Владимир не смог добраться до церкви и вовремя. По ошибке Марию Гавриловну обвенчали с неизвестным юношей, по воле случая оказавшимся у дверей церкви. Прошло несколько месяцев. Гаврила Гаврилович умер, и Мария сделалась наследницей всего нажитого. Они с матерью переехали жить в поместье, чтобы как-то заглушить свою боль. Через несколько лет Мария узнала, что Владимир погиб под Москвой, но продолжала хранить ему верность, и многие этому удивлялись. И вот однажды она встретилась с гусарским полковником Бурминым. Он влюбился в нее, а она в него. А что было дальше, смотрите сами. Уважаемая Мария Гавриловна, я буду у вас сегодня в полдень. Необходимо мне с вами объясниться. С уважением, Бурмин. Бурмин нашел Марию Гавриловну в саду. Здравствуйте, Мария Гавриловна. Здравствуйте, сударь. Рада вас видеть. Мария Гавриловна, я давно искал случая открыть вам свое сердце. Мария Гавриловна, я вас люблю вас страстно. Я поступил неосторожно, предаваясь милой привычке видеть и слышать вас ежедневно. Поверьте, мне право лестно это слышать, но... Теперь уже поздно противиться судьбе моей. Ваш милый, несравненный образ отныне будет мучением и отрадою жизни моей. Но мне еще остается исполнить тяжелую обязанность. Открыть вам ужасную тайну и положить между нами непреодолимую преграду. Она всегда существовала. Я никогда не могла быть вашей женой. Знаю, что вы некогда любили, но смерть любимого и 3 года траура... Пожалуйста, перестаньте. Я прошу вас, перестаньте. Бедный Владимир. Добрая,
Милая Марья Гавриловна, не пытайтесь лишить меня последнего утешения. Мысль, что вы бы согласились сделать мое счастье, если бы... Молчите, ради Бога, молчите. Да, я знаю, чувствую, что вы были бы моей, но я несчастнейшее создание. Я женат. Как? Вы? Ну почему же вы раньше? И где ваша жена? Что с нею? Ведь вы никогда о ней не вспоминали. Я женат. Я женат уже 4-й год. И не знаю, кто моя жена и где она. И смогу ли я свидеться с нею когда-нибудь? Что вы говорите? Как-то странно. Продолжайте, я расскажу после. Ну продолжайте, делайте милость. В начале 1812 года я спешил в Вильну, где находился наш полк. Приехав на станцию поздно вечером, я велел закладывать лошадей. Как вдруг поднялась ужасная метель. И тут Бурмин рассказал Марии Гавриловне, как, несмотря на уговоры, он двинулся в бурю. Казалось, кто-то его так и толкал. Он заблудился и очутился в незнакомой стране, где вдруг увидел огонек и велел ехать туда. Это была старая деревянная церковь. Он велел ямщику подъехать. Выпрыгнул из саней и вошел в ту церковь. В темном углу сидела девушка, другая темная невеста. Священник торопился. Мужчины и горничная поддерживали невесту и были заняты только ею. Нас обвенчали. Жена моя обратила ко мне бледное свое лицо. Она вскрикнула: «Ах, не он, не он!» и упала без памяти. Свидетели устремили на меня испуганные глаза. Я повернулся, вышел из церкви, бросился в кибитку и уехал. Боже мой! И вы до сих пор не знаете, что сделалось с бедной вашей женой? Я не знаю. Не знаю деревню, где я венчался. Не помню, с которой станции поехал. В то время я так мало полагал важности преступной моей проказе. И теперь уже не имею и надежды отыскать ту, над которой так жестоко подшутил, и которая так жестоко теперь отомщена. Боже мой! Боже мой! Так это были вы? И вы меня не узнаете? Марья Гавриловна, вы? Неужели это были вы?